Всем привет! Сегодня я хочу показать, как можно сделать работу совместной сигнализации и магнитолы. То есть магнитола Пионер, сигнализация Starline на 91. То есть вот она у нас работает. Нажимаем кнопочку закрыть. Вот магнитола выключилась сразу. Чтобы включить магнитолу после того, как мы подаем машину, мы просто открываем автомобиль. Машинка открылась, магнитола включилась.